У світі дитинства пропонуємо вам залишатися і далі Дізнаємось, як казки складені письменниками, живають на бопері. У нас в гостях людина, яка знає все про сучасну дитячу книгу Олег Симоненко, директор видавництва. Доброго ранку. вам. Здравствуйте. Дякую, що завітали. Скажіть, зараз 21 -е століття. Так, світ гаджетів, які а, доступу до інформації, і в першу чергу мені здається, що від них, от ну я помічав, дуже важко відтягнути малечу від комп'ютерів, планшетів. тим більше, за взагалі, чи а, дитяча книга зараз може посперечатися? Ну, я думаю, что детской книге всегда найдется место в доме. И во многом очень все зависит от родителей, естественно, от их самой культуры, от культуры семьи. И ну, у меня есть свой личный опыт, у меня есть ребенок, мы с ним вместе читаем книги и в нашем доме книга составляет серьезную конкуренцию гаджетам. Скажите, но ну, чтобы быть хорошим конкурентом, треба быть, мне кажется, сейчас какой? Вот какой должна быть современная книга, чтобы тоді э, не хотелось, наоборот, хотелось откласти планшет, а взять, взяти в руку книгу? Вы знаете, на заре своей деятельности я все время думал о том, как бы сделать такую книгу, чтобы ее продать. И э, основные мои усилия были направлены именно, вот, ну, можно его назвать это маркетингом. На сегодняшний момент я фактически маркетингом не занимаюсь. Я стараюсь сделать книгу, которая бы являлась каким-то вот точкой опорой. Дайте мне опору, я переверну весь мир. Была, каким несла что-то такое эволюционное для души ну основной основная миссия нашего издательства, которую мы вот так декларируем сами для себя, это издание книг, необходимых для эволюции души, издание книг как произведение искусства. Ага. И э, ну вот так. Что значит для эволюции души, что вы вы про контент? Так я так разумею. Ну, безусловно. Ну можно назвать таким словом как контент, но я бы сказал, что это немножко больше. Ну музыка, можно называть ее словом контент, но она внесет в себе что-то большее, что-то а, такое, что а, а, отражается в нашей душе каким-то переживанием, ощущением. Но в будь-якому випадку, есть як книги, которые бестселлеры популярны, которые ну, не, не добывают прихильности людей. Мне кажется, и книги так само. Ну, безусловно. Як ви обираєте, ось, тому я й кажу це контент, як ви обираєте те, ті твори, які варті, варті надрукувати, Тут без менеджменту, мені здається, маркентингу все одно ніяк. А, на самом деле не можна обойтись. Сам чоловік є неким резонатором, який резонує вместе со всем миром. в этом и заключается суть счастья с частью я то есть человек должен может обрести счастье если он станет частью всего и ты как резонатор сам на себе это чувствуешь нет ни одной книги которую бы мы издали и я бы не прочитал uh -huh. кроме того есть редколлегия есть в редколлегии является и моя дочь мы вместе с ней читаем книги она тоже мы с ней анализируем думаем она тоже выражает свое мнение и для меня самым главным является вот э, выбор книги задача сделать книгу которую я чувствую, что она дает точку опоры. Когда я чувствую, я сам как человек, как резонатор, она во мне резонирует, то я ну, беру эту точку опоры и вкладываю ее в все свое творчество, все свои силы для того, чтобы сделать эту книгу как произведение искусства, для того, чтобы эту книгу донести, потому что сделать книгу это одно дело, другое дело, еще донести ее, это тоже ну, достаточно сложно. Поэтому я здесь не переживаю, будет ли книга, станет ли она успешной или не станет она успешной, потому что я сам могу читая эту книгу ощутить, насколько она увлекательна. Да? насколько она не развлекательна, а увлекательна. То есть, потому что развлекать ⁇ это убирать влечение. Uh -huh. Влечение должно быть направлено. Э, насколько Что она дает эта книга? Я могу ощутить это на себе. И когда я это принял, принял просто как человек увидел, что, ну, посмотрел, как она, скажем так, работает, да, на собственном ребенке. Тогда я готов уже вкладываться в нее всеми своими силами, в том числе и денежными ресурсами. Ваша донька, вы уже сказали, маленький редактор. А, а ну, что, что вам, что, что хочет читать малыша? Какие их вымоги? Что им цекало? Хм. А, дело в том, что, да, это хороший вопрос. А, я заметил, что им, но интересно практически все. Вот если возьмешь какую-то иллюстрацию и ну, начнешь осуждать о том, что какая иллюстрация лучше, какая хуже, и начнешь показывать детям, то ты обратишь внимание, что им все нравится. Ну, безусловно, вот один из хороших примеров того, что увлекает ребенка, как нужно делать, в том числе и книгу, есть, мне кажется, могут послужить советские мультфильмы. Они очень веселые, да, это всегда смешно. Они увлекательны, то есть сюжет по себе увлекателен, и он всегда поучителен. Он всегда несет в себе что-то такое, ну, очень важное какое-то открытие. Это ни в коем случае не нравоучение, не должно быть нравоучение. Это, там есть и юмор, ну, взять даже те же самые песенки. От улыбки станет всем светлее. Это сучасным людям украинцам, цикаво? Безусловно. Ну, не стало еще таки на, на американский манер. Ну, я не могу говорить как вообще в целом детям. Я могу говорить просто про свою дочку и про ее друзей, про класс, про детей, которых я встречаю у себя во дворе и с ними с удовольствием общаюсь и играюсь. Ну и я хочу с уверенностью сказать, что да конечно, им очень интересно. Им очень интересно. Если детьми будут заниматься, то им очень интересно. В первую очередь им интересно общение со своими родителями, потому что дети внутри, они не растя... у них открытые сердца они наполнены любовью, и им нужна забота родителей, и они готовы дарить эту любовь родителям и учить родителям э, любви, которые немножко уже призакрылись. Но если родители, э, ну, скажем так, э, в туннельном эффекте, как и большинство нашего общества, им некогда голову поднять и подумать, они ушли на работу, пришли с работы, думают о том, о том как бы обеспечить себя, к чему-то стремятся материальному, вот, то, естественно, у них меньше получается уделять внимание детям. И дефицит этого внимания ⁇ это есть проблема может быть поэтому конечно я наблюдаю это в обществе когда скажем даже моя бабушка иногда грешит иди посмотри телевизор да, когда ей нужно что-то вот или подсунуть какой-нибудь гаджет либо сейчас дети их не трогали потому что они сильно заняты вот я думаю что в этом проблема если ребенку уделять внимание и играть с ним в настоящие игры там взять палатку пойти в поход не просто там смотреть на телевизоре какую-то энциклопедию да даже этот уже Хорошо, если мы смотрим документальные фильмы. Ну, я вижу, что дети очень э, любят э, э, ну, вот такие фильмы про суть вещей, про природу, а выйти в лес, сорвать какой-нибудь цветочек и открыть его тайну, что с помощью этого цветочка можно вылечиться, не обязательно покупать дорогостоящие угу. таблетки и так далее. Вы вот так не хотели что то написать сами? А, ну, вы знаете, мы раньше наше издательство называлось издательство мастер-класс. Сейчас мы называемся время мастеров. Мне кажется, что пришло время каждому стать мастером. В этом суть. Пришло, и когда-то я задумался, ну, кто это такой, просто директор. Ну, не будет предприятия и кто. То есть, и ну, ведь я и стал ну, начал заниматься книгой, потому что у меня всегда ну, рождаются идеи, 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 ага. и они превращаются в сюжеты. Но я все, все время пытаюсь донести, ну, как бы, чтобы этот сюжет принял какой-то современный хороший писатель и создал такое произведение на эту тему, допустим, на тему жадности, да, есть там у меня одна идея, вот, или на тему вреда гаджетов, тоже я знаю, как можно донести, ну, о том, в чем они вредны и как их использовать, чтобы они были полезны. Вот. А потім в какой то момент я почав записувати, які по мене И, Це ну, это непростое дело, в этом теж треба бути мастером. Ну, одну книжку я вже родил. Uh -huh. У мене ще около 30 написаних. Вот одна з книг, которая, вот перша моя книга, яку я написав. Uh -huh. Скажіть, а, а щодо такого, про який він повинен бути зараз а, дитячий письменник? Ось давайте покажемо. Це наш гість написав. А який взагалі письменник зараз дитячий? Які його. Что, какие навыки он должен иметь? Ну, как и писатель, так и любой другой человек, кем бы он ни был, он должен быть в первую очередь мастером. В первую очередь человек должен заботиться о себе и о своей культуре. Вкладывая в себя, воспитывая себя, он созревает как э, хорошее доброе дерево, и тогда начинает давать хорошее доброе вкусные плоды. Вот. Uh -huh. Приблизительно вот таким должен быть мастер. Вы знаете, вот я сейчас по потримал вашу книгу, дуже гарна там. Допустим, например, тягость. Это сейчас дуже важливо. Ну, для меня да, для меня очень важно, потому что, знаете, я вообще с самого детства мечтал стать ученым. И закончил Харьковский физико-технический институт и был младшим научным сотрудником и думал, что всему голова физика, она делает открытия, потом идет технический прогресс, потом повышается благосостояние и увеличивается культура. То на сегодняшний день я считаю совсем наоборот, что двигателем процесса является культура. И я на себе заметил, как Меняется моя культура, когда я смотрю на прекрасное. Просто смотрю на прекрасное. Я понял, почему красота спасет мир. Потому что красота открывает сердце. А когда открывается сердце, наполняйся любовью, идет поток через тебя. И когда в этом потоке приходит вдохновение, только с этим вдохновением можно сделать что-то действительно стоящее. Поэтому ну, очень важно, особенно когда появились гаджеты, и я не считаю, что это плохо, потому что ну, нужно уметь просто их использовать. И то, что сейчас есть электронная книга, она только увеличивает количество возможностей прочитать. Вот. Но книга как таковая, я верю, ну, свято верю в то, что она не умрет, так же самое, как не умер театр с появлением кино. Потому что, кроме всего, про в книге есть образ, который можно вложить. Конечно, можно вложить и в гаджету, но это отдельная история, я могу долго про это говорить, я опробировал как работают электронные книги на детях и могу об этом рассказывать. То есть есть место бумажной книги, безусловно, и безусловно она должна быть произведением искусства. Это мое мнение. Я также пометил, что, ну, это, конечно, да, детские книги, все они разноцветные, яркие, много рисунков. Малюнок изменился? Да, безусловно, очень меняется. Но снова же я вот говорю про свой личный опыт. Я посещал галереи, где находятся картины классиков, но которые стоят баснословные деньги, какие-то миллиарды долларов. Но картины современных художников меня волнуют больше. Я не знаю, чому може бути не да, скажімо, понять щоб зрозуміти тонкі Но вот мне мені что що художник став більш тонким, став більш стал став більш духовним і душевним. Дякую вам за таку цікаву розповідь. Ми дізналися від Олега Симоненка, директора видавництва, про те, про долю дитячої книги. Дізналися, що в неї гарне і яскраве майбутнє. Ми повертаємося студію завжди помаранчевого ранку. По київськи він народився 2 квітня і тепер весь світ відзначає міжнародний день дитячої книги. Таке свято маємо на планеті завдяки гансу Крістіану Андерсону. Тим самим міжнародна спільнота підкреслює важливу роль дитячої книги у формуванні духовного та інтелектуального обличчя нового покоління. Як цей день в інших куточках, зокрема у Мюнхені, нам розкаже, звісно, дитячий письменник та сценарист Наталія Гузеєва. Доброго ранку. Добрый день, доброе утро. Детские книжки в Украине та в Ось вот скажите, они чем-то отличаются? Сегодня у нас уже был в гостях видавець, розповідав про украинские книги и сказал, что они жить В Німеччині. они популярны? Детские книги популярны безумно. Их такое разнообразие, такое количество, что я просто не могу передать. Я не знаю, как дети ориентируются, они, наверное, теряются книги не стоят дешево, поэтому многие пользуются библиотеками. Для маленьких детей выпускают такое количество книг, и такое, например, ребенок приучается с самого маленького возраста книги, он плавает в ваночке, у него резиновая книга, у него книга-подушка, у него книга-пищалка, книга-просыпалка, книга-засыпалка. Тому що не читає, але знає эта книга, можно можна рассматривать. Он Він он сидить на горшке, у него перед ним стоїть огромная книга, в которой, за которой він прячеться як за домиком. Наталя, скажіть, а ось такі книги засипалки, просипалки вони якось допомагають а, а, вести боротьбу з гаджетами. Я знаю, що малечі зараз дуже важко відтягнути від планшетів, наприклад. Ну, есть вообще такое негласное правило. Например, детям до 12 лет, не рекомендовано пользоваться телефонами. В школах вообще это запрещено, а так стараются телефонами детей не обеспечивать. Если родитель все-таки хочется находиться в контакте с ребенком, он ему покупает примитивный телефон и отключает все функции и все телефоны, кроме общения с родителями. Так что... А, ну, компьютер, конечно, компьютеру приучают. Скажите, а что, если сравнить украинскую книгу, детскую и немецкую, есть ли Я считаю в качестве. Например, вот скажем, для самых маленьких выпускают книги из очень плотного картона. Я таких книг в Украине не видела. Это книги, которые маленький ребенок просто не в состоянии подра... разорвать. То есть это очень качественный толстый картон. Они э, сильно и хорошо иллюстрированы. Э, что касается содержания или авторов, например, э, кроме немецких, англоязычных, скандинавских и французских авторов есть... Э, Індійські, пакистанські, турецькі автори. Например, я не можу собі представити, що е, український ребенк буде читатися е, турецького автора. Ну, думаю, що все, все ще попереду. Дякую вам за а те, ні. що завітали з Мюнхена прямо до нашої студії. Звичайно, вітаю вас із можна сказати з вашим професійним святом. Так. Спасибо, дякую. Нагадаю, що нами на зв'язку з Мінхона була письменниця, дитяча письменниця Наталія Гузева. Це ранок по київське. Ми рухаємось далі.